Показалось, что ли? Что это такое? Кто там? Кто там? Не понимаю. Я не понимаю. Милена, пойдем посмотрим. Нет, зачем? Ну пошли, посмотрим, что там. Нет, не надо эту дверь открывать. Блин, кто это, Милена? Я не понимаю, что это такое? Это же папа стучит. Он же дома. Точно? Ты уверена? Да. Милена, это не может быть папа. Почему, когда чинят, много стуков, а тут именно 3? Я не знаю. Я тоже не понимаю. Может, кто-то хочет о чем-то сказать нам? Да, наверное. Пойдем посмотрим. Давай. Пожалуйста, прекратите стучать. Я не могу это, Катя, слушать. Вы нас пугаете. Чего вы от нас хотите? Мне страшно. Папа! Папа! Катя, он не отвечает. Почему? Перестаньте нас пугать! Чего вы хотите? Катя, смотри! Кто это мог так сделать? Я не понимаю. Какая-то мистика. Я не знаю, что происходит. Я боюсь. Я здесь больше находиться не могу. Я пойду. И я. Никого. Шелли, ты нас напугала! Шелли, пойдем с нами, а то ты сидишь тут одна. Да. Милена. Нам это показалось, что ли? Стулья на месте, книги на месте. Это какая-то мистика. Ладно, Милена, идем играть. Ну ладно.
Тебе тоже приснился этот страшный сон? Да.